По Освенциму ветер гуляет, и ромашки растут меж печей. Экскурсия нас ожидает, москвичей, москвичей, москвичей. Вам покажут сожженные кости, сколько хочешь, на пепел глазей. Приезжайте, пожалуйста, в гости в тот музей, в тот музей, в тот музей. Разбирайтесь по двое, по трое, каждый день, каждый час, каждый час. Кто из вас лагеря эти строит? Кто из вас? Кто из вас? Кто из вас? Лучше мне докатиться до вышки, в землю лечь, в землю лечь, в землю лечь, чем однажды подбросить дровишки в эту печь, в эту печь, в эту печь. Где музеи такие же встанут, ни намека, а потом ни слезы. На бескрайних степях Казахстана или в желтой долине Янцзы. По Освенциму ветер гуляет, и ромашки растут меж печей. Кто нам скажет, что нас ожидает? Москвичей, москвичей, москвичей. По Освенциму ветер гуляет, и ромашки растут меж печей. Что же нас впереди ожидает? Москвичей, москвичей, москвичей.